потомках звезд небосвод. Если горько тебе, их послушай, если грустно тебе, их пойми. И тогда бесконечно огромный пред тобою откроется мир. Ранним утром родными полями проношусь я, поет мне трава. Говорят со мной древние камни, в темных чащах вещает сова. Я с конем говорю, точно с другом, пью, как свежий айрак, эту жизнь. Все мое в ней, и солнце, и грезы. Только нет со мной больше лжи. Цырендулма Дандагой. Поэма, песнь о матери. Самым ранним и горьким воспоминанием моего детства были разговоры жестоких людей, которые дразнили меня тем, что Сандеме мне не мать. Злые люди, чего вы хотели, забираясь так зло и жестоко в наши души и наши постели? От обид я искала опоры, я рыдала у мамы на шее. Четверть века спустя поняла я, что пред вечностью злоба людская. Сандеме, Сандеме, моя мама. А потом началась война. То ли из-за рисунков кукрыниксов, то ли из-за непонятных разговоров взрослых, война казалась мне страшным чудовищем. Война сжигала мой ребячий мозг. Она, словно зверь, ползла к моей постели, к моей подушке, вымокшей от слез. Отец ушел на фронт в конце недели. А время шло, вставали в рост хлеба, сады в плодах стояли точно храмы. Такая уж им выпала судьба. За все, за всех в тылу остались мамы. Зимой 41-го года моя мама была назначена заведующей гуртом на самой отдаленной заимке. В этот страшный 41-й год не сочту я в это время черное, сколько мама натерпелась мук, о еде не думала, не помнила. Не хватало нам рабочих рук, на заимке старики да женщины, а работы по уши с лихвой. На всю жизнь я запомнила мамины руки, нежные в ласке, сильные в работе, самые умные руки на свете, мамины руки, всюду, везде. Дома ли, в поле, солнце ли, ветер, вечно в движении, вечно в труде. Самые нужные руки на свете, мамины руки, кажется мне. Чувствую руки шершавые эти в каждом своем наступающем дне. Мать моя в годы войны была настоящим солдатом. Все завидовали ее стойкости и выносливости. Шла весна 43-го года, бурная, все дороги, все тропы залив. Мы удою от дома отрезаны, ничего не попишешь, разлив. Ну, а мама терпением не хвасталась, и отваги ей не занимать, и пустила лошадку соврасую прямо в черную ту глубину. Ей кричали с другого берега: «Сандеме, ты пойдешь ко дну!» А она холку ласково гладила, и руке подчинясь ее, плыл наш соврасый, вытянув шею, из последних сил. «Ну, еще, поднатужься, миленький!» Были 20 минут, как века. Их, упрямых, на берег вынесла, проиграв этот бой река. Мама с детства учила меня слушать и понимать природу. Мама часто повторяла:
Все в мире поет. Звери в чащах, цветы на дорогах, полный ласковых